Це, до, до речі, це з тої сторони писалося. От. Він мене надихнув, ну, я свого як, називався Хроніки Мордора. <реклама> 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 Добром мені розрішить воєнний спор, і кров бойцов забудеться не скоро. Ти пам'єш, як кровавий коридор робила войска славного Мордора. Ты помнишь, содрогались небеса, когда их рассекали залпы градов, и высыхала красная роса на стрелах разорвавшихся снарядов, а где-то ухмылялся властелин, и орки дружно скались в ответку, и граждане Мордора, как один, облизывали крымскую конфетку. Мы дружно пели «Саурон, уйло», а после перестали, слишком мягко. По Деловайском мировое зло нам стало булью высшего порядка. Герои не умирают, это так. Да. Им Родина дарует эту милость. Но в сумме непрожитые года уже в тысячелетия сложились. Последний шанс властителя война. А трупы на дороге лишь потери. Пыхтит Мордор, огромная страна. Что умудрилось все вокруг похерить. Слышны с надрывом крыки Мордарян, Мы соберемся кольца воедино. А хоббитов нанижим на кукан. чтобы накормить сытнее господина. А эльфы где-то очень далеко. А гномы с сожалением вздыхают. На пограничье кровь бежит рекой. Там хоббиты и орки убивают друг друга. Потому что Саурон желает целый век сидеть на троне. А хоббитов и орков с двух сторон хоронят и хоронят и хоронят. И хоронят. tive que... de que... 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 que...